Все легендарные единички, принявшие на себя основной удар противника в последнем бою. Старший сержант Михаил Геворкян, сержант Яков Гудым, ефрейтор Александр Лютиков, сержант Павел Жилкин. Ну а с лейтенантом Финогеновым познакомитесь позже. В 25 километрах отсюда находится мост. Ваша задача укрепиться возле него и держать переправу. Так точно, держать мост любой ценой. Цена должна быть минимальной. Ну, что там? Там девять детей и все глухонемые. Ну, кроме одного, двух. Товарищ лейтенант, эти люди здесь живут, и мы не имеем никакого права. Имеем право там вот, имеем. Знаете, вас было спокойно. Здравствуйте, товарищ лейтенант. Надя. Доля. Послушайте, я ваш начальник. Я ведь в первого встречного мы на шее не вешались. Гутен так. Алтарей, бою! Огонь! Что вы тут делаете? Вот скоро немцы будут. Что тут дети делают? Надо срочно отсюда уводить. Почему дети на позиции? Скажи, что все будет хорошо. Скажи им, никто не умрет.